Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Маркет Камин. Делаем и продаем электрокамины, любые электрокамины. Сегодня у нас опять классная новинка. Что? Опять? Камин Pilot. И не просто камин, а камин-бар. То есть с открывающейся дверкой, с выдвижными ящиками. Большой современный камин в стиле хай-тек. Обратите внимание, какой классный у него дизайн. Трехобъемный камин. Есть у нас вот один объем, это нижняя такая полочка. Потом посмотрите, вот так вот буквой Г у нас идут открывающиеся дверки, открывающиеся ящики. Они немножко меньше по глубине, да, видите, по толщине. То есть вот это немножко выпирает, та немножко туда идет внутрь. И третий объем, это где сам стоит очаг. Как обычно, попрошу вас поставить лайк за наше творчество. Попрошу вас подписаться, там внизу будет соответствующая кнопочка. Подписчикам делаем очень хорошие скидки. Да, Наталья Юрьевна, подтверди, пожалуйста. Видите, Наталья Юрьевна, она здесь не просто так. Она следит, чтобы я вам нигде не наврал, а также проверяет качество. Прежде чем позвонить вам и предложить доставку в субботу на 6 утра, она ваш камин обязательно посмотрит, проверит. Никакого брака она не допустит. Да, гладко рассказываешь. Дальше. Под видео опять-таки будет ссылочка именно на эту модель, а также на все другие камины из этой серии. Чем у нас этот камин отличается от других каминов серии Pilot? Раньше мы их делали только с открытыми очагами 3D. Вот, и сегодня мы сделали разновидность этого камина, где очаг закрыт стеклом. Которые открытые очаги, они работают на водичке, тоже это определенный прикол, с увлажнением воздуха. Вот этой стойки у них вообще нету, то есть еще более такой продвинутый вид, да. Но здесь зато камин закрыт стеклом, никакой воды заливать не надо, никакого обслуживания не требуется. Вот эта штуковина у нас идет белая эмаль, без фактуры дерева. Нижняя часть, это у нас настоящий дубовый шпон в темно-коричневом цвете, да, то есть вот присутствует прям настоящее дерево. И вот центральная часть это черная эмаль. И у нас ящички, обратите внимание, сколько внутри много места. То есть, ух, да, вот так это выглядит. И сейчас мы это закроем. Так, здесь у нас дверка. Вот это вот у нас букву Г с открывающимися ящиками, с выдвижными ящиками, с открывающей дверкой можно сделать как слева, как в данном случае, так и справа. Вот, и, соответственно, полочка тогда у нас будет вот слева выходить. Пожалуйста, звоните, пишите. Мама дорогая? Нет, А что? из министерства. Из министерства. Да? Зовут меня Антон. Все эти варианты мы с вами обсудим. Куда нужно полочку, куда нужны ящички, куда нужны дверки, какой нужен цвет, какой нужен размер. Все это мы, пожалуйста, делаем, какое скажете, плюс-минус 10-20 сантиметров, да ради бога. Все сделаем, материалы и так далее. Все мы с вами обсудим и будем делать специально для вас по всем вашим пожеланиям. А что, так можно было, что ли? И это у нас, кто не знает, выставочный зал при производстве. Мне сказали, что здесь все есть. Я не верю, конечно. Что вам? Вот это я могу? Это что? Сколько? Можно одну? Одну. А полторы? Дальше. Здесь у нас всегда немножко пыльно-грязно. Какие-то у нас тут всегда заготовки. Собираем новые камины. Вот тут у нас всегда очень много всего. Если приедете, все мы вам покажем, расскажем. Но обратите внимание, на сайте, конечно же, у нас гораздо больше всего. Поэтому, если вы хотите какой-то определенный камин, прежде чем ехать, обязательно позвоните, и мы точно скажем, есть он на данный момент или нету. Спасибо, что посмотрели. Ждем ваши заказы. Всего доброго. Спасибо.